Оголошене на сході перемир'я, на жаль, не стало гарантією миру. Притік переселенців до Кривого Рогу продовжується. У березні місто стало новим домом для 300 українців, у квітні для 400. Ці люди починають життя з нуля, тож допомогти їм шляхетний обов'язок криворіжців. Город Криворог стал надежным тылом для людей, которые спасаются от войны. Фонд Александра Вилкова «Украинская перспектива» продолжает оказывать системную поддержку как и вновь прибывшим переселенцам, так и семьям определенных категорий. Это и многодетные, и мамочки с маленькими детьми, семьи с инвалидами, и семьи, у которых есть старики. На этой неделе 105 семей получат поддержку в виде продуктов питания. И хочется сказать огромное спасибо криворожанам, которые ежедневно откликаются на призыв о помощи людям, которые начинают жизнь с нуля. Эта помощь бесценна. Лише в гуртожитку індустріального технікуму наразі мешкає дев'ять сімей зі сходу. Тут сім маленьких дітей і вісім літніх людей. Всі вони одержали продуктові набори, а малеча отримала в подарунок від волонтерів. Велосипед. Допомога і підтримка оточуючих важлива для цих сімей, як ніколи. Забагато вже вони пережили. «20 кілометрів від нас знаходиться Росія, і нас вивозили чеченці. Чеченців було дуже багато, вони були до зубов рожини. И они нас посадили в автобусы и вывезли в лагерь беженцев. В лагере беженцев я была 15 дней. Кормили как собак там. Мы в 3 часа ночи просыпались и там слышали, как наш, нашу Украину бомбят. Я приехала сюда 16 октября. Я была в таком тупике, что даже не хотела жить. Но меня тут Криворог так принял хорошо. Мне пищу жить и это самое, все выдали, постель, кастрюли, все. Я очень благодарна Крымову Рогу, очень. Потому что я бы не знаю, что наверное, нас уже там бы убили. Огромное спасибо людям. Плохого слова мы не слышали в свой адрес. Не, не, не плакай. Многие помогают. Когда мне было сильно тяжело, помогали и одеждой, и едой помогали, когда я лежала в больнице. От ну, всім огромне спасибо. І матеріальна, і моральна підтримка криворіжців додають переселенцям снаги у важку годину. Повертають віру у людяність та надію на мирне життя.